Цей міжнародний астролог ще жодного разу не помилився. І ще до початку повномасштабного вторгнення він прогнозував все абсолютно покроково, як буде відбуватися. І саме сьогодні ви зможете дізнатися про те, що очікує Україну та світ в недалекому майбутньому. Залишайтеся з нами. Мене звати Маріана Черкаси. Це youtube канал Астрофеномен. І сьогодні до нас долучається міжнародний астролог Влад Рос. Що зараз насправді відбувається між Трампом та Путіном та Зеленським? А і це якась гра із цими всіма дзвінками, перемовинами. Що насправді коїться, як то кажуть, залаштунками? А ну саме головне, що ми, ми тільки що побачили вихід лілі Путіна. Хто думає, що це настоящий Путін пускай думає. Я думаю, що в ще один раз ми увіділи двойника. Он, сказал, он был очень мрачный, он был нещадно подавленный. Два часа без луга, э, украинскому мову. Короче, э, все, ну, дорогие друзья, могу вам сказать одно, что война на исходе. Как бы он ни упирался, как бы его не взлетал э, там, орешник или этот э, ярис какой-то, там, который не взлетел вообще, опять лоханулись они совсем, как бы они не угрожали. Ну, Дональд Трамп переламывает ситуацию, он говорит, слушай, друг, я вообще не собираюсь водить против тебя это, значит, драконовские санкции, там, 500 процентов, там, и так далее. Это все мой парламент, мой сенат, там, и так далее, или кто там. В общем, они ведут против тебя такое, что если ты не закончишь войну, то все, она тебе. Вот. Поэтому, дорогие друзья, могу вам сказать одно, мой прогноз обязательно сбудется в мае перемирие прямо сейчас уже на массе. А, ну, вы все прекрасно знаете, когда Сатурн ходит зодиакально знакомо. Сатурн заморозка конфликта, Овен война, образно говоря, так по-простому, если вот сказать, да, это 25.05.2025 года. А, дорогие друзья, планируется с точки зрения звезд именно в середине последней декады мая встреча между Лили Путиным и Дональдом Трампом, которая положит конец этой кровавой, кровожадной Войны. как бы они ни пытались нам сказать, что сейчас они готовят летнее наступление, и Сумскую область и пойдут, и Харьковскую захватят, и все шоугуны они сделают там и так далее. Вообще это до границ дойдут и Донецкая, и Луганская область административных границ, Запорожье возьмут, и Херсон будет, и как бы они ни пытались сделать, но как же они, в общем-то говоря, зыбки, как они неудачливы. И мы все увидели на, на физиономии этого Лили Путина, который буквально две минуты назад выступил с заявлением после двухчасового разговора с Дональдом Трампом. Скисшая физиономия, дорогие друзья. Поэтому всех вам, вас могу поздравить. А, а условия встречи Дональда Трампа с Лили Путиным только одно. 30-дневное перемирие. А не может Дональд Трамп встретиться с чуваком под, под названием Лили Путин, если не будет перемирия. А Москва прям хочет этого. Иначе во вторник против них будут супер санкции. Могу вам сказать, какие. Просто полная заборона торговли Укра... Российской Федерации. Они не смогут не то, что продавать нефть и газ, но ну и друг другое. Вот. И не смогут выходить даже их танкеры из Елабуги, это Санкт-Петербург, и из Новороссийска, это Черное море. Поэтому, дорогие друзья, практически приближается перемирие, а потом будет и мир. И эту тварь все-таки под названием Лили Путин мы сделали. Ну, а Влад Рос всегда говорил, что май переломный. Либо вот на этой неделе, либо в последней декаде, а с точный аспект 25.05 закончится война, либо она продолжится, только Российская Федерация сможет ее продолжать ровно два месяца. А потом дефолт, обрушение рубля, уничтожение экономики, все. Кстати, Эльвира Надеулина сказала, что она уходит. Выносить это невежество и вообще возможность уничтожения российской экономики при ней не будет. Поэтому размышления, либо надо все-таки идти на перемирие у этого Лили Путина, да, либо надо заканчивать войну. Я думаю, выберет он в конце концов, что надо заканчивать войну, иначе санкции из АДА сработают так, что его просто вилами снесут уже в августе-сентябре в месяце. Владе, ви сказали про перемир'я, про те, що спочатку буде, а потім буде і завершення війни. Путін сам думає в цілому про завершення війни і яким буде це завершення війни? Це буде раптово. Ми про це якось будемо розуміти, якісь певні натяки. Що, що має відбуватися? Ну, во перше він хоче відложити санкції проти себе і Російської Федерації. до встречи значит, с Дональдом Трампом. Но с Дональдом Трампом у него уже встретится, если он не пойдет на перемирие на 30 дней. Поэтому у него такая двоякая ситуация. Скорее всего, будет принято решение пойти на перемирие на 30 дней, там типа может он продолжить войну после 30 дней. Но вы же сами понимаете, дорогие друзья, если пойти на перемирие на 30 дней, очень проблематично вновь начать войну. Тем более будет саморазгар разгар лета, опять вот это в жару, некого набирать вообще и так далее. То есть ну, экономика трещит по швам. В общем, еще раз повторю, Сатурн заморозка конфликта входит в зодиакальные знакомые. Как бы не пытались они пытаться вести войну, там, набрать каких-то людей, которые не набираются, там, где-то напечатать рубли, которые даже если напечатаются, их не, спасу, не спасут. В общем, все идет к тому, что мы находимся на стадии завершения войны. А уже осенью новый президент Украины, и новый президент Российской Федерации, еще раз повторяю. 2025 год год ЗМИ всегда смена лидеров происходит. В такие годы. Даже Сталин не устоял, да, и Николай II слетел в 1917 году, и Берлинская стена упала. В общем, я настаиваю на том, что мирный договор уже подписывать будут новые президенты. Ну, скорее всего, Зеленский новый старый президент Украины, который будет переизбран, и новый президент Российской Федерации, который скорее всего рожден. Под знаком рыбы. Владимир, дійсно у Путина все готовы для того, чтобы напасть влітку на Польщу або Литву? Ну, это они размышлять будут, потому что они поняли, что они обломали все свои uh, зубы в конечном итоге. И если какую-то провокацию устроить, то сделать уже осенью после сентябрьских учений, которые назначены в Беларуси именно на сентябрь месяц? Напасть на балтийские страны, но только не трогать Польшу. Вот. Надо и так пройти по Сувасскому коридору вдоль границы с Польшей и дойти до Калининграда. Вот. И полностью окружить балтийские страны. Вот такая, как бы, есть у них тактическая ситуация. Но я думаю, что после их поражения вот сейчас и когда сменится у них лидер, скорее всего, это произойдет уже этой осенью, да? В общем, у них не будет особых помышлений на кого-то нападать. Если все проиграть так красиво, как сейчас это с точки зрения звезд будет происходить, Сатурн уходит в зодиакальный знакомок, заморозка конфликта, все надо разгребать, да, там и так далее, то, скорее всего, они это не сделают. Но все-таки процентов 50 остается, что они именно если нападут на кого-то, то на балтийские страны. И первый город, который может пострадать, это Вильнюс, поэтому... Очень много журналистов российских, оппозиционеров там находится, и много у меня клиентов в Балтийских странах. Поэтому, дорогие друзья, заказывайте натальные карты, годовые соляры, плюс 38, 063, 524, 63, 24, по вайберу, по WhatsApp, легко со связаться. И подписывайтесь на мой канал Влад Ро. Поэтому именно осенью, если нападет куда-то Российская Федерация, то на Балтийские страны. На вашу думку, что наибольше Путин боится? Ну, как-то же его скинут, конечно, и убьют, и вообще засунут ему в задницу то, что было, в общем там какой-то э, э, спадшвабр, знаете, черенок какой-нибудь. Очень много смотрел, говорят, видео, как это делали э, с президентом Ливии, да, то есть э, там был такой, то ли Хосми Мубарак, только я, я могу путаться, то ли еще кто-то. И все что таки хочется еще на Путина з'ясувати, все же таки живый, справжний Путин. Да нет, уже подох, ну смотрите, это убожество, которое вот это сегодня вышло. Еще вот у меня сейчас подсказка, идет черная луна, ложь, обман. Вот сейчас в харарной карте, я харарную карту еще делаю. Ложь, обман, маска, да, то есть еще, еще такой символ, 10 градуса скорпиона, человек, который гримасничает, да? человек, который не выдает, выдает себя за другого. Вот все, Настоящего Путіна вже нет, дорогі друзі. Все, що ми видим, це Патрушев, це Сергій Королев, два ідеологи Советського Союзу, встановлення Советського Союзу. Влади, колись раніше з вами ми розмовляли на тему Пригожина, чи може він воскреснути і зробити так званий похід на Москву? <laughs> Вы знаете, такое ощущение, что что-то случилось с Сергеем Пригожином за границей, и, возможно, то ли он отравлен, то ли еще что-то, какая-то ситуация с ним случилась. По крайней мере, он, может, и жив на данный момент, но не способен как бы возглавить все это, которое происходит в Российской Федерации. Но есть тот человек, который находится сейчас в тюрьме, Попов, который может возглавить поход на Москву, генерал Попов выберется, у него там были эти самые прекрасные там, как он их называл, вот эти греческие спартанцы, и вот, и спартанцы действительно 30 человек пойдут брать Москву, образно говоря, ну, наверное, 30 тысяч, наверное, будет. Ладі, дуже дякую вам. Адже рухаємось далі. Молдова надумала анексувати Одесу. Там з'явилися заяви на рахунок того, що потрібно, мовляв, там, повертати історичну свою цінність і так далі. Невже Молдова може розпочати певний якийсь наступ? Ні, такий символ все, везде їх, якщо надо приструняти. Uh, Ми як насчет Молдови, вот, Румунія, що понятно, б у них сікуніх победив Президент новый крайне правый, вот, и там этот Джоржеску до этого был. Но они проиграли, выиграл мэр Бухареста, и все нормально, там все, все нормально вменяемые люди в, в Румынии. А в Молдове довольно-таки вменяемая президентша, да, то есть поэтому в ближайшее время я это не вижу. Но, с другой стороны, почему бы и нете одесситам получить румынские паспорта и гулять по всей Европе? Но это я шучу. Еще такого не будет. Одесса всегда будет украинская. А потом, когда уже будет наступить вторая половина 21 века, это будет свободный город Порта-Франк. Так он был изначально. І дуже цікаво послухати сьогодні від вас певний прогноз на до кінця 2025 року. Чи можуть виникнути нові віруси, інфекції по всьому світу, в тому числі в Україні? Чи може в нас бути нова хвиля певної якоїсь епідемії? Ну да, у нас тут аспект дуже печальний на він зазріває в августі, в сентябрі. Я просто катастрофічно його боюсь, взагалі. А тут еще и Сатурн сходится с Нептуном, вот эти всякие вот эти бациллы, вот эти всякие вот, значит, ужасающие вот эти страшные косиловы здоровья других людей, когда они сходятся, и холера может у нас летом быть в Одессе там или в прибрежных городах. Вы же понимаете, просто так разлив Южноукраинская ГЭС там, да, по-моему, взорвали, или как она называлась вообще, Каховская ГЭС, да, она же просто так бесследно не проходит. Через 2-3 года вот эти всякие смытые кладбища, они в конечном итоге могут даже до Чумки довести. Вот, поэтому у нас довольно-таки сложный конец этого года, и 2026 год может быть разразится эпидемия по всему миру, да. Я могу сказать, тут больше, это опять искусственная эпидемия, и опять она может исходить из Китая. Ну, все дороги ведут в Китай, просто там больше всего жителей, и что по всему миру распространился вирус, хорошо бы его забросить в Китай. Как вы думаете, какие спецслужбы этим занимаются и занимаются сейчас? Конечно же Российская Федерация. Да, дорогие друзья, Российская Федерация забросила очередной вирус в Китай. А, тобто все почнеться в Китаї чи в Україні на тлі цих усіх моментів воєнних, що відбуваються у нас, взривів, підривів і так далі? ну от хочуть, типа остановить таким образом війну там, або сделать так, щоб вона була, ушла невыносима. Это, конечно же, осень этого года, но все плоди, этой, этой инфекции при точнейшем соединении Сатурна. и Нептуна, а это уже следующий 2026 год, да, там уже действительно вот самое опасное распространение, сейчас я вам скажу, когда это будет, когда у нас точнейшее соединение Сатурна и Нептуна в первом градусе, это февраль, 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 март месяц 2026 года. Дорогие друзья, февраль, март месяц следующего года по всему миру может разразиться прям совсем эпидемия. Лади, а как щодо до загрозы радиации, как с этим в Украине и у всьому свете до конца року? Ну, российцы могут сделать Запорожской АЭС такую же самую ситуацию, как с Фукусимой, если помните, да, там как бы не совсем было заражение, но все-таки было заражение. То есть так не доставать это никому Запорожская АЭС а сделать так, что просто будет заражение всей земли вокруг Запорожской АЭС. Поэтому, если есть какое-то слабое место, то это, конечно, Запорожская аэс, к сожалению. В какой период имоверно, что может все же так и загроза, чтобы она никуда не девается и на сегодняшний день? Ну, самый опасный период – это когда им придется отдавать. Это, скорее всего, лето-осень этого года и период затмений. Всегда в затмении всякие аэс там и так далее. Это сентябрь месяц. Они всегда могут взрываться, либо что-то такое происходить может. Поэтому сентябрь месяц самый опасный для этого. И на завершение давайте также поговорим про те, чего ожидать от курса валют до конца года. Ну, гривна будет постепенно перестраиваться от доллара к евро, это Будет означать, что она будет ослабевать, ослабевать, да, да и в конечном итоге где-то придет по отношению к доллару курсу где-то 47, 48 за доллар, вот, а за евро чуть больше 50, наверное. Ну такая вот тенденция, ситуация, но дефолта никакого не будет, поэтому, дорогие друзья, могу всех вас успокоить, с гривной все будет нормально до конца года. Це найголовніше і найважливіше, але якщо ми говоримо про певні якісь вклади і так далі, то що робити із доларом? Якщо є можливість збавитися від долара до августа місяця, збавляйтесь, дорогі друзі, тому що в августі долар буде відпущений Дональдом Трампом, причому до такої степені, що відношенню до Євро, тому що євро, значить, долар долар центів стоїть, а може, долар і 30 центів. Поэтому пока 1 к 11, да, то есть 1, доллар, 1 евро стоит 1,11, да, примерно, евроцентов, то лучше сейчас обменивать напрямую. И лучше всего делать это не через украинскую гривну, а напрямую у фальшивомонетчиков, там, как это называется, на черном рынке это делают. Пусть напрямую меняют доллар на евро. Потому что пока вы это меняете на, на гривну, то у вас получается курс где-то 1,20. Ну, невыгодно, да, лучше сразу напрямую поменять.